Здравствуйте. Сегодня я вам хочу рассказать о своих покупках в школе. На этот раз я покупала форму. В прошлом видео я вам показывала канцелярию. Если вы не видели, заходите на мой канал, подписывайтесь, ставьте пальцы вверх и смотрите видео. Начнем. Я купила себе вот такую вот блузочку. Вот. Так. Вот такая вот блузочка. Рукавами. Вот такая фирма uh... Сейчас здесь все непонятно мне даже фирма не написано написано там столько разных букв но ну, вот такая вот кофточка но ну, а она турецкая вот так вот дальше я покупала себе вот такую вот юбочку она тоже турецкая покупала в турецком магазине вот такая вот юбочка она одевается вот так вот по пояс, вот такая юбка с кармашечками, сзади замочек. Вот. такая вот юбочка. А, сейчас скажу фирмы. Фирма Jasmine. Jasmine JASMIN фирма. Дальше я покупала себе вот такие вот балеточки, вот такие вот. Вот фирма какая-то бабоя 37 размер. Вот такие вот симпатичные туфельки. Подошва. И вот такие они внутри очень мягкие. Вот такие вот туфельки. Тоже все покупала в турецком магазине. Дальше покупала я себе слизу на физру. Вот такие вот. Вот так здесь фирма какая-то странная. Или здесь вообще фирма не написана. Вот так вот здесь написано. Вот такие вот американские размеры третий. Когда мы покупали, здесь уже было это написано. Может они так различают, продавцы ткани. Вот такие вот хорошенькие слипы. Все. Я вам показала. Я покупаю все по чуть-чуть, понемногу. Ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на мой канал и... Boa tarde.